Всем добрый день. Значит, что я хочу показать. Вчера наш Мэтью пришел с работы с рыбой, как с рыбалки. Пришел с работы и принес нам вот такую рыбку. Значит, у них на работе коллега. Ну, кроме работы, у них у всех же хобби есть. У каждого кто-то чем-то занимается. Работа у них, в общем-то, я только пришла туда на работу. Я тоже работала на этой фабрике. Несколько они ходят на работу для того, чтобы было время, не время, а деньги на их хобби. У каждого какое-то хобби, кто там что. Это кто, у кого мотоцикл, ну там разные, у кого самолеты, у кого... У этого дяди, в общем, хобби, у него есть озера, он там выращивает форель, всякую рыбу, и вот это у него коптильня, и потом он, я не знаю, что он с ним делает, нам он приносил целую форель, одна нам понравилась, одна что-то там у нас не пошла, я говорю, не надо. И вот это у него следующая попытка. Мы у него опытные кролики, которые, правда, говорят, как можно такое пойдет и не пойдет. В общем, мы получили вот такую, я так понимаю, это форель. Сказали, что он, значит, вчера принесли, значит, прошлой ночью коптили, он сказал. И сегодня утром встали, ну что, ты пробовала? Ну, как-то я была пробовать, ну что ж, не буду пробовать. Вот встали первым делом, значит, пробуем вот эту форельку. Тут я смотрю, у него там какие-то, тут не вижу, а здесь были какие-то попыточки этим укропчиком, вижу, попытка какая-то была использовать укроп. Так, ну ладно. Сейчас раскроем. Ну как нужно вот так. Так не раскрывается. Так что тут у многих, мы даже когда ездили на велосипеде, вот так вот велосипеде, ну туда далеко ездили на велосипеде, и тоже мы там была стрелочка, коптильня, озера, форель, можете купить копченый. Мы там тоже поехали по этим полями, там овцы паслись, собака так загоняла этих овец, тогда так интересно было. И мы нашли там тоже эту коптильню и купили. Я уж не помню, какой вкус был, ну, мне было далеко ехать, поэтому я, в общем-то, забыла за ту коптильню. Пахнет очень вкусно копченостями. У нас так возле Кременчуга есть Градерск. На море на Кременчугском. И там у них есть целый рынок, где они ловят рыбу, коптят, сушеную. Вот это запах того рынка. Приятный. Сразу нахлынули воспоминания. Из-за всего сразу грустно. Так, ну ладно. Так, видно, что она у них горячего была копчения. Так, она распадается, не держит. Ну, у них все горячее копчение. Скумбрия тоже, ее порезать нельзя, она вся так вот распадается. У них такого нет, как у нас такая она скумбрия. Это, да, вот такое, как у них все. Горячего копчения распадается. Вкусняшка. Вкусно. Вот это вкусно. Он приносил целую рыбку. Первая была классно, а со второй что-то там у него пошло. Или она долго, может, лежала, потому что оно играет только свежее. Мы работали на фабрике, делали вот эти тарталеточки, вот эти, знаете, такие со слоеного теста туда на это. Я на этой фабрике работала, где их мы делали, паковали и отправляли. Вот одно дело взять эту тарталеточку, она выходит только из офена, из духовки тепленькую. Другое дело купить в магазине. В магазине они съедобные, вообще несъедобные. Там не знаю, сколько они хранятся. У них 2 года срок хранения. А если ты достанешь в духовке, то она совсем другое дело. Точно так же и рыбка.
Может, та у него долго лежала, а это он делал буквально вчера, это ночью. Эта рыбка очень вкусная. Такое есть можно. Вкусно. Я уже поставила картошечки. Сейчас мои спустятся. Вот это тоже снимать пробу. Вкусненько. Очень такой нежный. Малосольная. И вкусно. Что говорить? Очень вкусно. Значит, скажем, Мэтью можно приносить еще. Пусть такое делает. Нам такое подошло. Вот. Надо спросить у него, он уже ушел на работу. Спросил, вы пробовали? Я говорю, нет, сейчас буду срочно пробовать. Так что попробовали, узнаем цену. Кому-то надо, пишите. Это самое. Пока цену не знаю сколько. Ну, та была дорогая. Та была рыбка одна. Что 30 или 25. Ну, что там. Рыба здесь очень дорогая, как и все остальное. Ну, все. Всем приятного аппетита. Там у меня варится картошечка. Я люблю с картошечкой, такая с масличком. И вот этого пару кусочков. И здесь все. Так что скажем этому любителю форели, что нам это подошло вкусно. И пускай работает в этом же направлении. Все. Река красивая у нас очень.
нравится очень мне вот этот весь пейзаж с рекой, эти баржи, зелень. И даже вот эти сухие травинки тоже очень нравятся. Идем гулять. Сегодня идем мы. Прекрасный, теплый такой денек. Кузнечики трещат в траве. Идем на прогулочку. Здесь живут куропатки. Вот в этой траве высокой. Слушаем трещание кузнечиков. Чем-то это они сделали типа вдоль реки, но реки я не вижу. Я иду какими-то полями. Вот там у нас река, вот что не сделать такую дорожку вдоль реки. Хотите вдоль реки, вот идите вот таким полем. Перелазить надо через колючую проволоку. И там тынь-тынь-тынь. Такая трава высокая, не знаю, что в той траве сидит. Я уже как-то не такой раньше более авантюрист была. Сейчас как-то только что лежал на дорожке шнурок, вот такой шнурок тынет. Я уже думала, что какая-то змейка, а это шнурок такой длинный. Ну вот так идем, гуляем полями. Ласточки, это к чему? К дождю? Вот они кружат тут. Кружат ласточки или стрижи. Это у нас к чему? К дождю, жара. Вот кружат они, кружат. Ласточки или стрижи, не знаю, что это за мелочь такая. Хвостик такой раздвоенный. Там у нас река. Ну, ее не видно. Так, это у нас что? Это у нас зверобой. Это у нас, если я не ошибаюсь, я могу ошибаться. Я думаю, что это зверобой. Это не знаю, что. Вот это тоже какой-то лекарственный. Чертополох, кажется, он называет. Вперед! Только вперед! Так, тут такая у нас развилочка, 3 дороги. Вот здесь эти для путешественников, велосипедистов, вот которые ходят. Указатель. Впереди у нас вот фермер. Полив, потому что у нас жарко и сухо. Я, наверное, тут поверну. Так, а что это? А, это у нас какой-то памятный знак, кажется. Тут у нас что-то произошло, видите? Тут что-то, вон там написано.
Какое-то место памяти, видите? Ащевлит, или что это? Алтайт. Алтайт Саман всегда, в общем, в памяти с этими людьми. Так, не знаю, что-то, может, что-то сбили тут на перекрестке, может, велосипедист, не знаю, не в курсе, но вот такой памятный знак стоит. Так, я поворачиваю. Конечно, хотела туда до моста дойти. Но я, наверное, сегодня буду делать барбекю, поэтому мы идем вот так. Кто-то по дамбе идет с собачкой. Может, по дамбе вернуться. Пойдем по солнышку, позагораем. Опять туда же. Ну, давайте. Две сойки сидят. Я иду, на вас не смотрю. Смотрю в другую сторону. Она куда села? Всяких птиц тут очень много. Красиво. Пересела за листочками. Молодец. Так, это наша школа. Школа это с 12 до 20 лет. У нас выглянуло солнце, стала такая жара невыносимая. Что я поспешила домой. Уже за что? Слава Богу, что мы заходим. Он опять уже. Гуляют с собачками. Так, сзади кто-то едет. Смотрите, какие тут у нас цветочки. Это у нас школа здесь. Выглянуло солнышко, светит на лугу. Ой, перо торчит. Так, ну что, мы идем в обратный путь. Я собираюсь сегодня барбекю делать. Хотелось мне дойти до леса, там поснимать цветочки, но никак не получается. Только я выйду из дома, уже все закрыто, все скидки проехали. Все скидки, что там зачекаться нужно до 4 часов. Уже все прошло. Иду пешком гулять. О, какая красивая аллейка. Тетя идет с собачкой. Какая красота. Красота, смотрите, как красиво. Как оно красиво, белое на синем. Как матросская тельняшка, синяя с белым. Как оно на фоне воды красиво, ярко так. Ты моя тельняшка фронтовая. Синяя, как море впереди, белая, как пена. Что-то там такое. По морской дружине молодой гвардии. Про эти песни, про тельняшки пели песни. Это в Одессе молодая гвардия. Так, там люди сидят.
Красивый ты какой. Большому кораблю большое плавание. Вот такое у меня есть винишко. Сейчас мы его будем открывать. За удачный шашлык. Вот такой вкус. Вот такой вкус. Вот это вкус. Вот такой. Сейчас покажу, что это. 90 что-то. Мускатное вино Линдерманс. Пьется легко и приятно. Какая нежность. Такое лето какое-то итальянское. Чье это вино? Что за страна? Не знаю. Что за страна, без очков не увижу. Не скажу. Очки брать. Потому что мне надо чуть-чуть посмотреть за костром. Невозможно оторваться. Вот такой вкус. Представьте себе вот это. Вот здесь. Красота. Такое приятное. У меня нет слов. Больше не буду. Потому что мне еще быть костровым. Ну, вкусно. Вкусно. Пошло очень даже хорошо пошло. Дрова трещат. Вспоминала. Знаете, что я вспоминала? Только что рассказывала, как мы ходили в поход по Кавказу. Я ходила в поход по Кавказу по 30-му маршруту. В 88 году. Через ледник Фишт. Там река Белая, ледник Фишт. И спускались до Камыс. Это смотрела, мы там вот это ж костры жгли, еду варили.
водопады, река ледяная, белая, всякие там праздники Нептуна. Какая красота! Я только институт закончила. Это был 88-й год. Какое счастье было. Эти альпийские луга, эти водопады. Мы шли там всю дорогу, были водопады, водопады, водопады. Кавказ, это по Кавказу. Дагомыс вообще, как мы туда попали, этот Дагомыс, тогда отдыхала, знаете, кто на пляже в этом Дагомысе отдыхала киевская «Динамо». Все с женами, это тогда вратарь этот Чанов был, как раз тут за нами в очереди, мы стояли в баре там на пляже, вся наша там группа, все мы, и все там наши незабываемые. Киевская «Динамо» того периода. Чанов вратарь был. У него нос был побитый такой, тень поломанный. А вот так. Больше вина не наливать. Да. Пошла посмотрю мясо, нужно достать, что там мне. Как-то может сделать сейчас шашлычок, нанизать. Вообще у меня ребра, два вот таких ребра, и гамбургеры, и что-то еще, колбаски. Мы думаем, делаем по чуть-чуть, вон. Делаем, ну, на один этот. Прогар. Обычно мы так долго весь вечер, жум весь вечер эти. Вот. А это мы так сделаем по-быстрому, чтобы только покушать. Опять полное это. Полное, что оно там? Очаг. Полон очаг углей. Сегодня у нас, так сказать, день, когда нормальная температура, и у нас начинает гольф, вот это гольф, это волна жары идет на нас. Будет 30 плюсом. Тут будут все жарить. Я не знаю, как они жарят. 30 с плюсом. 30 с плюсом в Нидерландах это значит барбекю. Все идем на барбекю. Я спрашивала у нашей коллеги одной там, она говорит, будем делать барбекю, жара такая, мы там на работе работать не можем, добавочные паузы. Я говорю, вообще, как вы можете еще сейчас начинать костер растапливать, чтобы барбекю? Она говорит, ну, у нас это вместе быть на воздухе, вместе быть, ну, на улице, Байрон говорит, это вместе покушать на улице для нас. А то, что жара, ничего. Ну, такое, ну, не как-то все... Вместе. У них это все вместе. Так, налить еще чуть не буду, боюсь. Мне еще вон. Так что пошла я мясо доставать.
Lain ni dah setiap hari tu nak, ni dah, saya kata mau ni yang.